І з'явився наш гість. Ми повертаємося до теми Енгельса у Саратовській області. Отже, у нас на зв'язку Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу збройних сил України, і військовий льотчик, інструктор. Пане Романе, я вас вітаю. Бажаю всім здоров'я. Хотіла б запитати: ось місцеві жителі повідомляли про те, що під час атаки безпілотників Київ, так Енгеса, вони чули кількість вибухів, десь близько 30-40. І звісно, річ, що масштабна пожежа, яка триває вже 35 годин, її не можуть загасити. А у мене запитання: а що ж тоді їхні ППО? Чому так проморгали? якщо навіть, ну навіть якщо брати до прикладу, що офіційно писали начебто про 15 вибухів, хоча місцеві кажуть про 30-40? Е, ніт, не одної системи в світі, яка б 100% давала можливості прикриття охоронюемих об'єктів від ударів сво. Потому этим пользуются э, те силы, которые планируют, э, допустим, воздушные удары. Есть такое понятие коэффициент пресещения Так вот у каждой системы ПВО, в зависимости от количества э, зенитно-ракетных комплексов, систем обнаружения радиотехнических войск, э, есть этот коэффициент. Э, то есть это количество, э, количество целей, которые могут сопровождать или уничтожать э, зенитно-ракетные комплексы, которые включены в систему. Если у вас есть возможность превысить этот коэффициент пресечения, то э, те э, сверх этого коэффициента летательные аппараты, не пройдут и выполнят боевую задачу. Грубо, если, допустим, на эту базу заходило, ну, допустим, 30 беспилотников, то как минимум 5-7 могло пройти и выполнить боевую задачу. Да даже если один прошел и поразил, допустим, боч э, емкость, с топливом, то дальше идет распространение огня. Почему, допустим, по нефтеперерабатывающим заводам или по нефтебазам, или по расходным базам, как вот это сейчас, по складам горю горюче-смазочных веществ можно использовать в том числе и дроны, только в большом количестве. Вот почему и слышали э, жители Энгельса там несколько десятков взрывов, это как раз выходные, э, то есть, когда ракета уходит, идет э, звук, естественно, когда она подрывается, неважно, подорвала она цель или нет, она тоже подрыв. То есть одна ракета, как минимум, два хлопка дает при выходе и при взрыве. И даже если из 20, пусть из 20, 15 было уничтожено таким способом, то 5 прошедших нанесли урон российским, российской базе. Это, это база, которая запитывала основную базу «Энгельс», то есть «Энгельс-2», так называемый, это аэродром стратегической авиации российской, там, где базируются Ту-95, Ту-160. А сейчас там уже и Су-34, и Су-35 сидят ракеты, самолеты тактической авиации, которые ушли из 300-километровой зоны, как раз вот 500-700 километров. Потому там есть почему, почему бить, и не по самому аэродрому, а именно по расходной базе расходной, то есть горючих смазочных материалов, которые запитывают этот аэродром. Пане Романе, а який шанс щодо прикладу не тільки нафтобаза, але могли постраждати бомбардувальники? Чи ворог міг встигнути їх підняти і прибрати з литовища? На вашу думку Ну, скоріше, всього, целлю була сама эта, склад ГСМ. Тут не можна його називати як нефтебазу в чистому чистом віді. в тому, що основні э, хранилища авіаційного віцоного там в основному т Т-8, восім, 1 два марки. авиационного керосина, они хранятся под Энгельсом, в карстовых пещерах, там десятки тысяч тонн авиационного керосина, который потом достается насосами на поверхность, и вот через эту, эту базу, база ГСМ, то есть не нефтебаза, база горюче-смазочных материалов, а дальше идет уже, там есть требования к топливу, она должна отстаиваться, фильтроваться, то есть это целый механизм, практически завод, по снабжению уже аэродрома большим количеством авиационного керосина. Это же не истребитель. Это истребитель там несколько тонн берет на борт. А, допустим, Ту-160 для того, чтобы взлететь, он закачивает в себя три железнодорожных цистерны авиационного керосина. 170 тонн авиационного керосина заходит в один Ту-160. Представляете, какие объемы керосина должна иметь стратегическая авиационная база. Вот они все под под землей в этих карстовых пещерах и если до них добраться, кстати, через пожар на базе кристалл, на вот этой, которая сейчас горит, можно в принципе добраться и до этих карстовых пещер и если подорвать это основное ави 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 авиационное хранилище авиационного топлива, эти карстовые пещеры подорвать их, то на воздух взлетит половина Энгельса, Волга изменит изменит русло. Это однозначно, там уже это все, все эти моменты были просчитаны. Причем Волга потом смоет еще, еще один объект, южнее находится Энгельса, по левому берегу Волги, несколько десятков километров южнее. Это так называемый Саратов-63. Это воинская часть 25-623. Это воинская часть, это склад стратегического ядерного оружия. Это как раз те ядерные запасы, то, те ядерные заряды, которые должны нести в ракетах вот эти Ту-160 и Ту-95 стратегические бомбардировщики. Потому там еще работать и работать. И удар, допустим, по самому аэродрому, он не так эффективен, как удар именно по этой расходной базе. Без Авіационно ки на самолеты просто не смогут летать. Это будет потом хорошая цель уже для последующего удару. Ну, посмотрим, как будет принято решение по выполнению этой задачи. Угу. Пане Романе, насколько ця атака ускладнить зараз для ворога атакувати Україну? Чи ускладнить взагалі ну однозначно? Один допустим, один вылет самолеты смогут сделать. Почему ваши самолеты стоять з погрузки топлива? Всі самолеты для того, чтобы там. не конденсировалась влага в топливных баках, они загружаются под загрузку, под завязку, так называют. Потому один взлет, все самолеты, которые сейчас есть на Энгельсе, они могут выполнить. По посадку на, на аэродром, на котором уже нет, нет возможности заправляться, уже никто не будет. То есть они могут взлететь с Энгельса, отстреляться ракетами и уйти, допустим, либо в, уйти, либо на Кольский полуостров, то есть либо на, в Черниговку, это на, в Амурскую область, это уже на Дальний Восток. Есть несколько аэродромов, где могут принимать эти стратегические бомбардировщики, но один удар они могут нанести, то есть одну волну ракет мы еще можем от этих бомбардировщиков поднять. Ну а дальше, конечно, они будут уже корректировать удары, и они будут не такой интенсивности, потому что не оленя на Кольском полуострове, ну, сторону Кольского, не Черниговка не дадут возможности обслуживать ракеты. Там нет таких серьезных СИС, специальных инженерных систем по обслуживанию основного ракет Х-555 и Х-101. Спасибі чесно вам заключення, пане Романе. А глядачам нагадує Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу збройних сил України та військовий льотчик-інструктор, був у нас на зв'язку і розбиралися наскільки серйозний удар нанесли наші збройні сили по литовищу Енгельс, який розташований у Саратовській області. Як це позначиться, зокрема на ворожих атаках по Україні?